Так, друзья, смотрим вот температуру стенок печи. Ну, тут небольшая погрешность еще может быть. 100, 103, здесь 73, 72, 82, 79. Ну, чем выше, тем, конечно, теплее. Тепло поднимается наверх. Так, теперь вот верхний колпак посмотрим. 73, 73, 71, 70. Так, вот здесь 73 тоже. 69, 67. Так, ну внутреннюю часть сейчас там зашкаливать будет, потому что там от плиты еще идет тепло туда. 138. Ну, конечно, кирпич он не такой прям горячий, а именно внутренняя часть. Тут еще от плиты, как я уже говорил, идет жар. Вот эта стенка, вот тут никаких каналов нет. Этот кирпич, он греется только вот от плиты. Вот, то есть и тут показывает все равно 85 градусов. Если мы посмотрим с этой стороны, если посмотрим, наверное, эта стенка будет холодная. Ну да, 50, 50 градусов, 51, 50, 48. Вот, хотя это просто перегородка кирпичная, без каналов, без ничего. Так, а вот здесь это уже, это верхняя часть. Тут у нас идет внутри там перегородка, поэтому 54 градуса. То есть тоже здесь вот канала нет. Вот здесь вот канал есть у нас уже под трубой. Там уже подостывшие газы идут. Последний тот перед трубой канал 62 градуса. Труба, кстати, 56. То есть труба у нас практически не греется. Это вот примерно так же, как здесь перегородка. Вот. То есть у нас остается тепло в самой печи. Теперь посмотрим сейчас здесь вот эту сторону, вот эту стенку. Здесь у нас 105. Это самый первый канал после топки. 105 градусов. 100, где дальше? 92, 89. Здесь подъемный 81. Это вот третий канал получается после опускного подъемный. Здесь 80 градусов. А это уже пошел колпак наверху 77, 77. То есть вот разница есть именно за счет каналов, так как каналы, дым идет по каналам, уже подостывая, оставляя свой жар, свою температуру внутри, в кирпичах, в каналах. Ну вот как-то вот так вот.